Ремонт климатического оборудования в Кирове. Добрый день, друзья, компания Веб-сервис. У нас на ремонте был увлажнитель воздуха, обогреватель, декоративный камин. Сделал диагностику мастер. Выявил проблему с блоком управления. Восстановил после того, как мы согласовали с клиентом цепи питания на плате. И аппарат теперь работает, функционирует, подсветка работает, тепло выделяет. Все очень красиво. Если возникнут подобные проблемы, можете обращаться.